Здравствуйте всем, ребятки. Сегодня мы тартар готовим на природе. Самый главный ингредиент вот этот тартар Фили Бейкер. Let's get it shit. Значит, на костре самое главное. Вот наши здоровички будут готовы. Самая главная часть тартара — это именно плашмя попасть на сковородку. Немножко промахнулся все-таки. Это на самом деле годы тренировок надо. Вот так вот как бы ручонками надо пошурудить. Вот эта пленка нахуй нам не нужна. Ух, ребятки, выбрался в лес, короче, через тайгу ебашу прям. Что это такое? Я же вам говорю обязательно. Ну-ка. Здравствуйте, здравствуйте. А что это вы тут готовите? Здравствуйте, я тартар готовлю, вот, тартарик. Понимаете? Дурак, это же торт, это не тартар. Ты охуел? Это тартар, смотри.